Вы смотрите новости на БТБ. Здравствуйте. Верховная Рада поддержала украинскую армию. Депутаты приняли законопроект об изменении бюджета страны. Это станет залогом совместной победы Украины и успешного проведения антитеррористической операции. Ведь Украина тратит сегодня в день 70 миллионов гривен на обеспечение АТО, подчеркнул президент Петр Порошенко. Глава государства положительно оценил тот факт, что важные законопроекты были поддержаны большинством. Это подчеркивает, что на сегодняшний день отношение народных депутатов к Украине, к украинскому народу и к украинской армии не зависит от того, есть в парламенте коалиция или нет, подчеркнул Петр Порошенко. Президент высказал надежду, что в будущем все ветви власти будут демонстрировать единство в принятии важных для страны решений. Украине благодаря голосованию парламента в четверг за правительственные законопроекты удалось избежать дефолта, заявляет премьер-министр Арсений Яценюк. Сегодня в мировой экономике есть две новости. Первая – это то, что Аргентина объявила дефолт. А вторая – что Украина не огласила дефолт и никогда его не огласит, отметил премьер. Депутаты сегодня поддержали правительственный вариант поправок по внесению изменений в государственный бюджет Украины и в некоторые нормы налогового кодекса. При этом парламентарии в очередной раз не поддержали законопроект, который касается ГТС. Отмечу, что депутаты не поддержали также отставку Арсения Юценика на сегодняшнем неочередном заседании Верховной Рады. Правительство выделило 9,5 миллиардов гривен на вооруженные силы Украины. Финансирование предусмотрено из резервного фонда госбюджета. В частности, 9 миллиардов направят в Министерство обороны Украины, а 507 миллионов в главное управление разведки. Средства пойдут на зарплату военнослужащим, приобретение жилья и выплату одноразовой денежной помощи членам семей погибших военных. За эти деньги также планируют снабдить вооруженные силы всем необходимым. Часть средств пойдет на создание, закупку, модернизацию, ремонт вооружения, военной и разведывательной техники. Дополнительное финансирование также будет направлено на подготовку казарменно-жилищного фонда к эксплуатации в осенне-зимний период. Военная облигация от Минфина на 1 миллиард гривен. Ведомство впервые выставит на аукцион такие ценные бумаги. Срок обращения облигаций 2 года. Ставка 7% годовых с выплатой дивидендов раз в полгода. Напомним, 21 мая Министерство финансов начало поддержку казначейских обязательств на 100 миллионов гривен для поддержки армии. По последним данным, объем их продаж составил 38 миллионов гривен. По оценкам ведомства, на проведение АТО ежемесячно Расходятся полтора миллиарда гривен. Активная фаза АТО может быть завершена раньше, чем через месяц. Об этом сообщил начальник Генштаба Украины Виктор Муженко. За прошедшие сутки силы АТО нанесли 24 артиллерийских удара по позициям боевиков вне населенных пунктов. Уничтожена живая сила и техника террористов. Об этом сообщил руководитель Центра военно-политических исследований Дмитрий Тымчук. Летчики совершили 11 вылетов, из них два медицинская эвакуация, сообщил эксперт. В свою очередь террористы продолжают обстреливать позиции силы АТО из градов и минометов в Лесовдеевке, Червонопротизанской и пограничного пункта пропуска Мариновка. Также из минометов, но уже с территории России, обстреляна тактическая группа сил АТО в приграничном районе. За минувшие сутки погибли 11 украинских военных, 31 боец ранен, рассказали в информцентре СНБО. Также сообщают... В Крыму российские боевики развернули дополнительную тактическую группу в составе танков и градов. Кроме того, вчера из России в Луганскую область приехали 7 градов и 11 уралов. Вооруженные силы Федерации накапливают войска и технику также на границе Сумской и Харьковской областями. Российские вооруженные силы накапливают военную технику и подразделения на границе с Сумской и Харьковской областями. В лесопосадках неподалеку села Козина, Курской области Российской Федерации, русские готовят огневые позиции для обстрела территории Украины. За два километра от границы с Сумской областью выставлены информационные знаки с надписью «Огневой рубеж». Россия должна объяснить военные действия вдоль границы, соответствующий запрос Украины через ОБСЕ направила Москве, сообщили в нашем МИД. Федерация проводит масштабные трехдневные летные. Тактические учения в Ростовской области и Ставропольском крае планируют боевые спуски неуправляемых реактивных снарядов и отработку уничтожения воздушного десанта условного противника. Украинские дипломаты также требуют от Москвы объяснения по обстрелам наших военных с территории Российской Федерации и фактов нарушения границы российской военной техникой и беспилотниками. Согласно положению венского документа, российская сторона должна предоставить ответ на запрос Украины в течение 48 часов. Сила АТО намерены обеспечивать прекращение огня возле гуманитарного коридора из Луганска ежедневно с 10 до 16.00. Об этом заявили в пресс-центре АТО. Гуманитарный коридор организован по улицам Советская, 16-я линия, Фрунзе и улице Шевченко. Далее по шоссе луган Счастье через населенный пункт Металлист. Огонь на расстоянии 200 метров справа и слева от коридора в указанное время прекращен. Говорят в пресс-центре АТО пункт сбора и проверки в городе Счастье. Опознавательный знак для гражданского населения, белое полотнище для групп людей и широкая белая повязка для каждого. Напомню, по данным штаба АТО, гуманитарным коридором из Луганска воспользовались 98 жителей облцентра. Из Харциска Донецкой области в Запорожье эвакуировали 41 ребенка-сироту. Всего за последние двое суток из зоны АТО увезли 170 детей, заявил советник главы МВД Зарян Шкиряк. По его словам, в Запорожье дети будут находиться в полной безопасности под обега государства. Однако на Донечине находится еще 135 детей, требующих немедленной эвакуации в безопасную зону. Подготовка к их перевозке ведется круглосуточно, отметил Зарян Шкиряк. Украинские военные приостановили наступательные боевые действия, объявив день ОБСЕ. Об этом сообщили в пресс-центре АТО. Несмотря на это, утром группа международных экспертов ОБСЕ вновь не смогла попасть на место падения самолета Бон-777. Их остановили террористы, ссылаясь на то, что в районе местонахождения обломков существует опасность. В настоящее время эксперты находятся в Дебальцево. И сегодня представители Росавиации прибыли в Киев. Они хотят принять участие в расследовании обстоятельств и причин катастрофы самолета Боинг-777. Российские специалисты передадут комиссии все запрашиваемые ранее материалы. Премьер-министр Малайзии Нидерландов сегодня обсудит крушение малайзийского Боинга на востоке Украины. Премьер-министр Малайзии Наджи Прозак находится в Нидерландах с официальным визитом. Встреча посвящена исключительно вопросам расследования причины и обстоятельств крушения авиалайнера. По итогам визита премьер-министры двух стран выступят совместным заявлением. Офицер связи вооруженных сил Нидерландов находится в расположении украинских военных близ места крушения малазийского Боинга. Он будет предоставлять нидерландскому правительству корректную и актуальную информацию о конфликте. Как пишет газета Dutch News, Минобороны Нидерландов эту информацию подтвердила. ведомстве заявили, что использование офицеров связи является обычной практикой при проведении крупных операций. Международное рейтинговое агентство Fitch снизило долгосрочные рейтинги дефолта 13 российских банков с иностранным участием. Снижение рейтингов финансовых учреждений обусловлено падением суверенного рейтинга России. По мнению аналитиков Fitch, санкции и ухудшающиеся отношения Евросоюзом и США представляют существенный риск для финансовой системы России. Санкции Евросоюза ощутимо ударят по российской экономике, считают финансовые аналитики. С 1 августа российским госбанкам перекроют финансирование в Европе, а российским нефтяникам перестанут продавать высокотехнологическое западное оборудование. Больше всех санкции ощутят на себе нефтяники и газовики, полагающиеся на современные западные технологии при разработке сложных месторождений с трудноизвлекаемыми запасами. Банкам, попавшим в санкционный список, придется искать дополнительные пути заимствования скорее всего. Раскошелиться придется Банку России, что снизит золотовалютные запасы Федерации. Чтобы восполнить потери, в России уже анонсировали повышение налогов. Министерство финансов выступило за повышение ряда налогов. В частности, речь идет об НДС, о налоге на доходы физических лиц, о возможном возвращении налога с продаж. Варианты обсуждаются. И а вот это, конечно, тоже сказать, негативно скажется на экономике. И, кроме того, приведет к росту инфляции, поскольку бизнес будет пытаться компенсировать рост налогов повышением цен. Европейский суд по правам человека обязал Россию выплатить бывшим акционерам нефтяной компании ЮКОС миллиард восемьсот шестьдесят миллионов евро компенсации. Решение по данному делу не является окончательным и в течение следующих трех месяцев может быть обжаловано. Ранее Третейский суд в Гааге удовлетворил другой из бывших акционеров ЮКОСа. Россию присудили выплатить им 50 миллиардов долларов. Напомним, в 2003 году ЮКОС обвинили в неуплате налогов, а президента и основного акционера компании Михаила Ходорковского арестовали. Российский «Лукойл» уходит из Украины. Все свои автозаправки и нефтебазы компания продает австрийской фирме «Амик». Им достанется 240 КЗС и 6 нефтебаз «Лукойла» в Украине. Стоимость сделки не разглашается. Напомним, корпорация «Лукойл» входила в пятерку лидеров топливного рынка Украины но французы отказались от российского угля. Компания ЭДФ не будет покупать термальный уголь у компании Заречная, входящей в пятерку крупнейших российских экспортеров этого продукта. Ранее французы не приняли несколько партий Панамакса, скорее всего, из-за санкций против России. Правда, не совсем понятна доля шестилетнего контракта между компаниями на поставки угля. Следует сказать, что в первом квартале этого года Евросоюз импортировал из России более 10 миллионов тонн термального угля. Американские сенаторы настаивают на переносе чемпионата мира по футболу в 2018 году из России. Виной этому агрессивное поведение Москвы по отношению к Украине. Сенаторы США считают, что мировому сообществу необходимо надавить на ФИФА. Отмечу ранее, власти Германии, Великобритании и Нидерландов заявляли о необходимости перенести чемпионат мира 2018 года из России в другую страну. Ну, на этом у меня пока вся информация. Оставайтесь с нами и до встречи.